С чем только не сравнивают семью: с компасом, который ведет нас по жизни, с апельсином, где все дольки соединены в одно целое, с тихой гаванью, в которой можно укрыться от ненастья. Семья героев нашей сегодняшней программы подходит, пожалуй, под все определения. Дружная, надежная, умеющая сохранять тепло семейного очага, несмотря на ветер перемен. Сегодня у камина нас ожидает приятное общение с семьей Цикуновых. Глава семейства Илья – шахтер с 20-летним стажем. Сегодня работает начальником участка на шахте имени Дзержинского. Хранительница очага и по совместительству главная медицинская сестра врачебно-физкультурного диспансера Ирина. И их очаровательные дети Григорий и Мария. Здравствуйте. Здравствуйте. Очень приятно с вами познакомиться. Илья, Ирина, который день рождения ваша семья отметила уже? Как давно вы вместе? Ну так, 12 год пошел. С августа 2007 года мы вместе. Это официально? Официально, да. Так. А не знакомство? официально, ну, получается, с рождения. Я чуть постарше. Как с рождения? Ну, мы жили в одном подъезде. Ирина на 3-м, я на 4-м этаже. По одному стояку. Никто бы не мог не подумать, что вот такое может произойти. То есть я как бы жила, там есть сосед, и замечательный сосед, и хорошо. У меня вроде как свои интересы. А тут вроде как присмотрелась. Мальчик такой неплохой. Вот, Долго присматривались. Ну да, может быть, долго присматривались, но тем не менее стали встречаться. И в течение, наверное, 1,5-2 лет встречались. Потом решили уже официально узаконить отношения. Играли в одном дворе, наверное, да? Вот, сидели на одних лавочках, вроде как в одних компаниях. Ну, потом с возрастом постепенно как бы компании разнились, конечно, но тем не менее, потом судьба выносила нас всех вместе. Ирин, как предложение делал Илья, помните? Да, помню. Это был праздник, 1 мая. Ну, по соседству как бы он зашел к нам в гости, сели с родителями за стол, разговорились. Ну, а потом родители спрашивают, ну, в принципе, может быть, как-то расскажете нам, поведаете о планах-то на будущее? Ну, а Илюша говорит, ну, поведаем, конечно, мы, наверное, планируем уже узаконить отношения. Я так растерялась сначала, вроде как еще официальное предложение не поступало. Потом смотрю на родителей, автоматически говорю, да, я согласна. Вообще-то вот здорово, когда знаешь друг друга давно и потом создаешь семью, или вот в этом есть какие-то такие минусы? Ну, планомерно к этому шли практически. Несколько заходов у нас было. То начинали дружить, то что-то не получалось, присматривались. И потом вот как-то уже основательно подошли к этому делу. Наверное, повзрослели как-то, осмысленно, наверное, действительно подошли к этому серьезному шагу. Ну, в общем-то, на протяжении вот уже 11 лет, я думаю, никто из нас не пожалел об этом. Да, у нас принцип такой, что раз и навсегда, поэтому тщательно подходили к этому вопросу. Так, то есть, если Да. свадьба, то второй уже не будет, да? Второй уже не будет. А что помогает вот поддерживать отношения? Все-таки 11 лет – это же срок, да? И уже кризисы семейные переживали, 7, там, 3 лет, да, были. Да, Что помогает действительно, сохранять кризисы. Образование психолог еще есть. Да, я психолог, У еще моей второе образование. Вот, Любимой как бы супруги это Ирины, поэтому очень она терпима. помогает. У нас, наверное, всему. как действительно семья же сформирована 7 и я, то есть это 7 таких, как я. Если в семье чувствуется поддержка со всех сторон, ну, я думаю, это есть настоящая счастливая семья. Вот. Ну, конечно, ссоры случаются, потому что отсутствие ссор в семье, это как бы ведет к ее разрушению, как говорил немецкий писатель Эрих Мария Ремарк. И я абсолютно с ним согласна, что семья, она захватывает все в тебе, да, и, по-моему, еще в каком-то фильме было высказывание Фаины Раневской, что семья, она поглощает все, и надо прежде всего хорошо подумать, а что для тебя важно, все или семья? Готов ли от Вот, всего этого ты да, отказаться да. ради семьи, И вот да? поэтому, я думаю, мы, наверное, раз уже более осмысленно, осознанно, ну, совсем не молоденькими уже мы вот, сформировали семью, поэтому, я думаю, серьезно этот шаг, и в дальнейшем мы поэтому стараемся поддерживать друг друга. Я понимаю, что вот такая работа основная по созданию такой благополучной атмосферы в семье со стороны Ирины. Илья, вы в свою очередь что делаете?
Как-то навстречу идете, или вы знаете, Ирина умная, она поймет, Она она все разберется. сделает так, как надо. Она разберется. Я иду навстречу всегда, все. Мы все совместно решаем. Как говорится, влюбленные ссорятся, только тешатся. Так что у нас и ссор таких как таковых нет. Потом сядем, обсудим, все, То есть, как бы любовь, поймем друг друга. внимание, ответственность, забота, вот основные слагаемые нашей счастливой семьи. Это как бы надежный тыл нашей семьи. Вот. Ну и мы просто всячески стараемся его поддерживать. И всё, Мы все время чтобы- нашли друг друга. Я правильно понимаю, что все вот такие семейные вопросы вы решаете вместе, сообща, да, и решения принимаете по важным и, может быть, каких-то мелочах, только обговорив это друг Да. с другом, да? Да. Да, совместно. Часто вот получается быть вместе, разговаривать. Ну, больше, наверное, получается, это выходные в основном дни, потому что пока мы соберемся в концу дня, как бы остается выполнить уроки, уделить внимание ребятишечкам, вот, потому что как иначе мы их целый день не видим. Ну, зато суббота у нас уже с утра расписано. Единственный выходной день, который мы можем провести совместно. Особенно в летний период у нас было очень много разносторонних интересов, тем более у нас у родителей еще и дача. Там любим проводить время. Вот на улицу, Зинковский парк, куда угодно, ролики. Ну, все что угодно. Даже просто выход на машине на природу. Все, и замечательно проводим время. Вот выходной пролетел, воскресенье, вот Илья хоть и на работе, дождались его, снова куда-то собрались, поехали. То есть вот, ну, не сидим дома. Ребятишки, а вы расскажите, что вам больше всего нравится делать вместе с папой и с мамой? Гулять, Мгм. кататься на коньках, на лыжах. Все умеют кататься на коньках и на лыжах в вашей семье? Кто умеет? Вот фигуристка вот растет маленькая, даже вот не ожидали. А оказывается, есть стала на способности, коньки, да? стала. Я-то до сих пор вон еще кое-как, потому что я в детстве За немножко бортик. стояла. Да, в основном у бортика. Папу, Маш, на коньки не поставила? Или папа тоже катается? Нет, папа-то начинал, Он он лучше маленько катается. с детства-то вспомнит. В детстве Да, катались? примерно. Месяца 2 я на хоккей ходил. А, Все даже секции вот. прошел. Навыки. Искали себя, да? Да, Жень? да, искал себя. Гриша, а ты любишь что с мамой, с папой делать? Кататься на машине, да? Любишь кататься на машине? Вот куда вы ездите на машине? Тебе нравится? Магазин. Так, магазин за вкусностями всякими, да? Да? А кто, кстати, у вас вот о магазине, тут же вопрос о бюджете, да? Кто у вас распоряжается семейным бюджетом? Кто основные покупки делает, вот распределяет, что купить? Ну, я думаю, у нас это опять же происходит обоюдно. То есть, если что крупная покупка, то, конечно, тут безоговорочно. Мы сначала обсудили, поехали, думали, купили. А если что-то по мелочам, ну, где-то, конечно, я могу исхитрить, но хочется же иногда. Ну, что-то для Ну, нам, себя девочкам, любимое. это позволено Нам, же, да? девочкам, столько надо. Вот ребятишечкам что-то. Но основной добытчик папа. Ну, мужчина обязан быть основным добытчиком. Со семьей. И не роптать, да, Да. обеспечивать семью. Илья, вот вы на шахте уже сколько времени работаете? Ну, на данный 4-й год. 4-й год Да, с на 15 шахте. года. А почему профессия шахтера? Да вот как-то, в принципе, в семье-то, как говорится, ну, дальние родственники были шахтеры. Так вот, чтобы близко так. Как-то я не задумался. В принципе, с детства, как многие, мечтал быть милиционером. Угу. Лет так до 10. Ну, а потом как-то так получилось, что отучился, закончил горный техникум на маршейдера, пошел в шахту, спустился я на зимники. Все как-то понравилось. Понравилось? Работа же сложная, да, пошло, понравилось. почему-то понравилось. Некоторым вот страшно, там, Да. окон говорит, нет. А мне как-то все понравилось сразу там. Думаю, это мое, все. Сейчас просто я без шахты не представляю свою жизнь. Какую-то другую профессию. Ну, в принципе, на разрезе поработал. Тоже, в принципе, неплохо. Но все как-то шахта ближе. Ну, сейчас придется пересматривать, может быть, свои приоритеты. Жизнь вносит коррективы. Да. Илья уже работал, да, на разрезе, на шахте, то есть он уже был вот с горняцкой профессией связан. Не страшно было? Ведь мы же знаем, с чем сопряжена вот эта профессия. Да, действительно. Я уже знала за то, Опасность. что это мужественный, ответственный человек. Очень это важно, если выбрал такую профессию. Тем более у меня самой папа шахтер с многолетним подземным стажем. Вот, и поэтому я, как бы, конечно, уже знала, что это такое. Да, и поэтому, когда мы с Ильей начали встречаться, тем более
мной жить. Конечно, я уже знала, что меня ждет. Вот, постоянно, конечно, в ожидании, да, когда эта смена уходит. Ну, наверное, я уже привыкла, вот, потому что раз у меня папа, я же видела, как уходит, также мы с мамой переживаем вечером, ждем с работы. Смена закончилась, приехал домой, все замечательно, прекрасно. Вот, и также и сейчас уже, наверное, как бы ты втягиваешься, адаптируешься, и уже как бы спокойно к этому относишься. Ну, Не отговаривали, Ирин, что ну иди из шахты, не надо? нет, я потому что видела, что ему это нравится, это в душе, поэтому думаю, нравится человеку, ну зачем, надо же разделять интересы другого человека во всем. Поэтому я как бы абсолютно солидарна была, ну нравится. Стараюсь не волновать, что там вдруг потом случилось, задержался я на работе. Поздно вышел из-под земли. Сразу набираю, еще даже не помощь, грязного, еще сразу телефон. Уже куча пропущенных, сразу волнуется, сразу все, дорогая, все нормально, скоро буду, сейчас. Когда отзвонится, и там увидишь уже все родной живой человечек, все уже, все замечательно. Семья, говорят, это надежный тыл. Вот про вашу семью можно так сказать? Да, это какая-то вот отдушина от всего, что происходит у нас. Домой приходишь, все, это просто праздник какой-то. Ребятишки сразу раз так радостно тебя встречают. Жена там что-то на кухне готовит. Полное, идиллия, спокойствие. Не представляю, как люди вот так без семьи живут, просто не представляю. Без детей. Наверное, для нас семья – это счастье, любовь, удача. Семья – это летом поездки на дачу. Семья – это покупки, это подарки, да, это приятные траты, это первые шаги ребятишечек, первый лепет. И просто мы хотим, чтобы все наши друзья всегда говорили, какая хорошая эта семья. Не боитесь, сглазят? Нет? Или уверены в своих отношениях? Я думаю, уверена. все-таки уверенности есть, в любом случае есть. А если есть уверенность, ну и пусть говорят, что хотят. Или какая вообще должна быть жена шахтера, так скажем, и соответствует ли Ирина этому идеалу? Спокойная, мудрая, рассудительная. Вот так я считаю, что беспокойства на работе хватает. Слова у него золотые всегда. Что бы ни произошло, он говорит, это значит свыше. Все должно быть так. Я буду позитивно настроена, соответственно, этот настрой передастся и супругу. Все сглаживается как-то. Если я даже не расстраиваюсь, ничего, допустим. Ну, бывают такие ситуации. Предыдущего вот раз сняли с должности. Все, я вот грустный пришел домой. Что делать? Туда-сюда по квартире хожу. Мечусь, как говорится. Мама, ну что ты? Значит, это так и должно быть. Не переживай, все наладится. И все сразу спокойно становится. Приходит со временем, да, то, что действительно Я говорю, а надо. как так-то? Я говорю, все, говорю, уже я столько зарабатывать не буду, меня все убрали, уже все. Ну что, деньги как не главное. Главное, что мы с тобой вместе все. И все, и тут сразу понимаешь действительно, что материальная часть, ну, конечно, это, не столь главное. Но все-таки, Главное наверное, это отношение. самое главное, да, для мужчины. Потому что сейчас многие семьи строятся на том, что денег бы побольше, а вот это именно как раз неважно. Да, Если да. есть любовь, и деньги прибудут, да? Вот у вас вот такие отношения. Материальные ценности, они не столько значимы для семьи, как вот взаимоотношения, как уважение друг друга, как прощение друг другу, честность друг перед другом в взаимоотношениях, гибкость принятия каких-то решений. Это остальное, конечно, богатство, так скажем, оно пришло да ушло. А отношения, они же должны сохраняться на протяжении всей жизни. Ирина, ну бывают такие ситуации, когда, к примеру, жена сказала мужу, да ладно, ну что теперь, проживем как-нибудь, да? И муж сел на диван, взял газету или включил телевизор и больше с него не встал. Я так понимаю, Илья другой. Нет, совершенно не такой человек. Даже если вот переживает, да, с какой-то должности сняли, на завтра пошел, все разузнал, может быть, куда-то перевестись, все. И я абсолютно спокойна, что он не будет сидеть. Он не сможет сидеть просто. Нет. Ну, то есть за ним как за каменной стеной можно такое сказать? Я думаю, да, именно так бы я и сказала. Тем более, выбрав такую ответственную профессию супруга, я уже понимаю, что я действительно за каменной стеной. Гриш, вот папа шахтер, да? А ты вообще думаешь уже о том, ну кем бы ты так хотел стать? Полицейский, да? Да? Я особо хотел в полицию. Так, Маш, ты тоже хочешь в полицию? Преступников ловить. Почему хочешь в полицию? Чтобы меньше было преступников, чтобы люди узнали себя поближе. Также создали семью и детей. То есть, чтобы мне никто не мешал, да? Жить хорошо. Ирина, вы же медик. Вообще здорово, когда в семье есть медик. Я думаю, да, это Ой, очень вообще великолепно. помогает, уже как бы, уже знаешь, что. На кухне открываешь,
Ну сколько же там лекарств? Все про запас И получается. что от головы выпить, и что от этого выпить. Сейчас бегу. А бабушка у нас работает на скорой помощи, на педиатрической бригаде, тем более. Вот. У нас как бы когорта, да? Так что Маша Получается, может изменить свое продолжать. мнение по старшей когда станет. Может тоже по медицине пойдет. Получается, ты можешь династию продолжить бабушки, мамы, да? И в медицине. Нет? Ну, может. Ну, Суд подрастём. экспертом будет в полиции. А для родителей был сюрприз? Да, был Сильный сюрприз. сюрприз. Ладно, мальчик хочет в полицию. Мы сначала в певицы хотели податься, я уже думала в музыкальную школу отдать, а оказалось, что нет, нам школа, наверное, полиции теперь нужна. Ну, а вы вообще вот деток своих поддерживаете вот в начинаниях? Машенька с таких 3-4 лет у нас посещает секцию танцевальной аэробики. Вот я вижу, что ей это нравится. Решили Григория куда-то попробовать. Решили рукопашный бой, почему Так. думаю, по возрасту. Ну, вроде как, Так, для начала. да. Были слезы, конечно, с обеих сторон были слезы. Ну, вроде как приедешь на тренировку со скандалом, а увозишь в таком настроении приподнятом, все хорошо, в следующий раз поедем, поедет. У вас как в классической семье? Мама такая добрая, приголубит, а папа такой Да. ремня Как даст, говорится, так злой, скажем, плохой да? полицейский, вот эти хороший, да, плохой да. полицейский, так и у Наверное, нас. да. Мама, наверное, разглаживает как бы все, да, потому что все, что получили от папы, куда приходит к маме. Плакаться. Если еще мама сорвется, тогда все. А интересно, Маш, вот ты бы, если про маму, про папу какие-то черты характера говорила, вот какая мама, какой папа? Добрая, милая, ласковая, всегда поможет нам. А папа какой? Какие папины черты бы ты вот отметила? Все по-своему хорошие. Все Ну, правильно. Главное, что вы любите и маму, и папу, даже? Да, и они вас тоже очень любят. Новый год. Как проводите новогодние каникулы? На Новый год у нас всегда елка настоящая, чтобы ощущался этот аромат. Вот. Украшаем совместно, по магазинам совместно, все закупаем, подарки первым делом, конечно, то, что там в письмах Деда Мороза написано, надо же все исполнить. Это с ноября уже дети елку заказывают. Уже Быстрее, хотят с ноября. Чем да, раньше, быстрее, тем лучше, да. Потому что везде уже иллюминация, украшения, вот тоже хочется, конечно. Ну, обычно мы в 20-х числах где-то ставим, чтобы она подольше постояла, все праздники. И обычно мы ее после крещения убираем. И обычно в семейном кругу, вот, иногда еще лично мама к нам приходит, как бы вот, все вместе. А вот уже начиная с 1-2 января Да, уже да, уже там. к родителям, к бабушке, вот, к друзьям. То есть каникулы пролетают Так незаметно. решили, что вот чисто вот с 31 на 1 чисто семейный Всегда праздник. дома. Как-то по-особенному встречаете Новый год? Например, ребятишки маленькие, наверное, что-то готовят на Новый год. Я имею в виду какие-то стишки, какие-то номера. Да, стишки, как-то. сценки. Все это присутствует. Готовят, они нас развлекают полночи, потом уже когда устают, уже Когда уже батарейки заканчиваются, зарядник. Маша подарки Дед Мороз куда приносит? Под елочку кладет или как-то по-другому выручает вам? Под елочку. Маш, ты помогаешь маме готовить на стол на новогодний? Мы вдвоем помогаем маме, накрываем. И Гриша помогает, а папа? Берете в компанию поваров? Папа маме помогает Ну готовить. да. Да? Вот так. То есть На папа с перочке мамой. открыть что-нибудь там. Ага, на подхвате папа. да, Да, а совместно что? Очистить. Блинчики, Пельмени. пельмени. Что мы делаем вечером? Ну, блинчики. Перед пельмени. Новым годом, да, Блинчики. вместе все лепите пельмени. Да, Гриш, ты лепим, тоже да. умеешь? Кто он главный лепщик? Да? Да, Грина? Самые красивые пельмени. Самые красивые пельмени. Так и на... Большие такие получаются. Огромные просто. Это вы уже там на послепраздничные дни, Да, да? стараемся, чтобы так в Мгм. течение какого-то времени от кухни немножечко отдохнуть и как бы заранее наготавливаем. А вообще есть какие-то традиционные у вас вот семейные блюда, которые вот вы на Новый год готовите? Вот как-то был гусь запеченный, да, с удовольствием. Вот. А так вот все, что в духовке, все, что красиво, вот, и На- по У нас новогодним каждый обедам. год Торт. новое. да, стараемся Ирина что-то так чему-то вычитает что-нибудь, и все, и то и готовим. экспериментировать. Вкусно ли готовит Ирина? Очень вкусно. А в чудеса верите как-то на Новый год? Желание, подбой курантов, или может у вас какой-то есть свой ритуал, загадываете, нет? Да еще верим как-то. Вроде уже и взрослые, а все равно. Самое главное наши Вот. чудеса, которые однажды там были Да, загаданы. да, да. И хорошо Особенно Маша, она осуществилось. первенница. И это. Серьезно? Да, вот подбой курантов вот так загадывали, Загадали, что и
свершилось, да. Маш, ну ты, наверное, подготовила же стихотворение какое-то к Новому году, да? Рассказывала на Новый год. Давай расскажи нам сейчас стихотворение, хорошо? Пусть пушистые снежинки водят в небе хоровод, по снежку приходит свинка, всем подарочки несет. Пусть снег кругленький, румяный, много радости придет, будет жизнь веселой, славной, каждый день и круглый год. Молодец, у тебя и игрушка в руках, да? Тоже она такая в тему. Расскажи, кто это. Пятачок, Почему ты с ним пришла сегодня? что год свиньи. Давайте теперь всех поздравим, всех прокопчан с Новым годом. Искренне всех поздравляю с наступившим Новым годом. Желаю счастья, здоровья, чтобы все мечты сбылись в этом году. Счастья, здоровья, и чтобы у всех были все подарки, которые они хотели. И хотим, чтобы каждый вошел в этот Новый год как в сказочное путешествие, в котором семейный очаг обязательно согревал не только в суровую зиму, но и был источником сил, энергии, вдохновения, чтобы финансы текли рекой, любви было море, а счастье – океан. С Новым годом! Все-таки есть в январских вечерах какая-то магия. За окном трещат морозы, а в доме уютно и тепло. И не только потому, что горит огонь в камине. Тепло, когда рядом есть родные и близкие. Так что собирайтесь вместе, включайте телевизор и смотрите вечер у камина. До встречи! Парк-отель «Аврора» приглашает за яркими впечатлениями от зимнего отдыха. Гостиница, ресторан, лобби-бар, боулинг, бильярд, тренажерный зал и аквацентр. Путевка выходного дня на 2 суток всего за 8600 рублей. Дети до 9 лет бесплатно. Номера категории «Стандарт». Трехразовое питание. Час посещения аквацентра в подарок. Веселее вместе в одном месте. Звоните 61 97 91.